Мерседес в работе 210 у нас. Жалуется человек на стук, на сначала туго, потом легко вращение руля. Вал у нас ходит, в принципе, на валу есть. Эффекты ходят то легко, то туго. Имеется течь, была водичка минимальная, ну, с виду вал более-менее адекватный. Стойки стабилизатора порваны, сайлентблоки амортизаторов порваны. Напишем человеку рекомендации. Наконечник левый? Левый наконечник подстукивает, нужно будет поменять тогда наконечники сразу, чтобы уже не возвращаться к рулевому управлению. Втулки стабилизатора тоже разбиты. Снимаем рейку, отдаем на производство. 210 реечка поступила с сервиса, к нам сняли рейку, проводим дефектовку. Со стороны водителя присутствует коррозия, большой люфт в зубчатой паре, также течь видна в корпусе и в пыльнике, сверху тоже присутствует течь. С противоположной стороны у нас коррозия вала, также видна течь. Втулка сильно стучит. Все, приступаем к разбору, смотрим дальше. Итак, все готово у нас к сборке. Все комплектующие у нас будут новые. Вал проточили, отшлифовали, поверхность у нас зеркальная, идеальная. Также вот поршень гидроцилиндра. Здесь будет установлено новое резиновое и тефлоновое уплотнение. Вот, поскольку старые у нас, вот у нас резиновое, оно уже просаженное, и сам тефлон. Соответственно, была потеря давления. Также у нас присутствуют тефлоново-резиновые кольца, отвечающие за давление на самом распределителе. У нас 5 колец с учетом сервотроника. Здесь у нас тоже вот старые присутствуют тефлоны, уже просевшие резиновые кольца. И будут установлены новые, соответственно. Это у нас новые тефлоновые и новые резиновые. Круглые, плотные, то есть давление будет в идеале. Вот, также изготовили новые втулки. Вот. Слева у нас старые по заводу, которые стояли. Это у нас новые, выточенные нами под вал, с учетом обнижения вала, из материала ZX, который высокопрочный у нас, долговечный. Также касаемо всех остальных резиновых уплотнений. У нас уже виден явный износ, не круглые, квадратные стали. Тоже вот рядом лежат черненькие, это уже новые, бензомаслостойкие специальные. Вот. Также новые сальники. Справа у нас это старые, которые стояли, и левее, соответственно, это у нас новые. Ну и все остальные резиновые уплотнения, все будет установлено новое. Все, приступаем к сборке. Итак, рейку собрали 210, применили усиленную систему демпфирования, заменив заводскую штатную. Тем самым устранили люфт, вертикальный ход в зубчатой паре. Сейчас все в идеале, тепловой зазор минимальный. Также отшлифовали распределитель, устранили коррозию. Здесь вал тоже. Новая втулка, стук устранили, теперь она не стучит. Все, установили шланги для подключения к стенду. Будем ставить, подключать сервотроник, вот это, проверять его работоспособность. Все, отдаем на стенд. Так, установили рейку на проверочный стенд. Закачиваем масло в нее.
Также запитали клапан сервотроника, чтобы проверить его работоспособность. Вращается в обе стороны идеально, легко. Также давление дает в обе стороны. Подтеканий, запотеваний, ничего такого нет. Везде. Вверх сухо. Здесь также сухо. Рейка готова к установке на автомобиль.